для спорта. Нет, для спорта. Посмотрите. Ну, во-первых, вот все эти защиты, они хороши, может быть, вам повезет, если там вы один или два удара снимете, но это еще не факт. То есть надо стараться к нему прижаться. Но сколько можно к нему, ну, допустим, если вы держитесь там к нему, обнимите, все равно вас раньше или позже дотянет да, и ударит. Значит, есть куча переворотов, но эти перевороты делать тоже достаточно трудно потому что человек может быть тяжелым. То есть понятно, что вы в принципе можете перехватить его, сделать движение в сторону, и у вас вот эта рукой уходит в голову. Что сделать проще всего? И вполне реально, потому что очень нежная, устойчиво сидит у Схватить его за одежду, сделать вот <связано> так. Можно заставить человек очень сильно мордой обосвалить. Причем смотрите, что дальше происходит. Я делаю мост, дергаю, бах, и второе движение. Четко удар промежность скорее. После этого человек можно спокойно сбрасывать. Бить. Значит, смотрите. Одновременно поднимаю таз и его движение сюда. Бум. После этого наношу удар коленом между ног. Попадаю, как правило, в промежность. Там сложно еще куда-то попасть. После этого удара человек делает ой. Вы его спокойно опрокидываете. Лежите на одной его ноге. Па! Па. Попробуйте.